Сегодня наш праздник, День независимости Азербайджана. Это, это, это у нас мы очень радимся, что тут отмечали этот праздник. И скажу, что вам спасибо, что все перешли на наши праздник с нами и этого отмечали. Доброе утро, дорогие студенты, преподаватели и гости нашего университета. Представители азербайджанского этноса в единой семье со всеми народами Донбасса на принципах равенства, свободы, гуманизма активно участвует в становлении демократии государства Украины. На вы сможете поближе ознакомиться с нашими героями, а также убедиться, что Азербайджан и Украина связывают многое. Украинская сторона благодарна Азербайджану за постоянную поддержку суверенитета и территориальной целостности Украины. Со своей стороны Киев также выступает за скорейшее разрешение Нагорно-Карвасского конфликта. За короткое время существования независимого государства Азербайджан добился многих высот. Азербайджанская республика превратилась в лидирующее государство на Южном Кавказе. В 2015 году в Азербайджане проводились первые в истории европейские олимпийские игры. Церемонии открытия и закрытия их стали прекрасной демонстрацией успехов Азербайджана в спорте. Азербайджан замечательная страна, очень гордая, очень красивая. Поистине, азербайджанцы ⁇ это наши братья, братья Украины, братья украинцев, потому что на протяжении всей истории становления Украины Азербайджан всегда был рядом. Он одним из первых признал нашу государственную независимость, одним из первых признал декларацию о суверенитете Украины. Поэтому Азербайджан всегда рядом с нами. Мы это чувствуем. Вы знаете, даже гимн Азербайджана, он очень похож на казацкую песню, казацкую мелодию. Да, поэтому я думаю, что у Украина и Азербайджана общие корни, общая судьба, общее стремление. Украина стала, во правде, домом для многих азербайджанцев, приютила нас. И это мероприятие сегодня началось с гимном Азербайджана. Мы хотели бы его закончить в державном гимне Украины.